меня проживает собака, безродная сука, по прозванию Марго, а по виду почти королевских кровей, полосатая, словно бенгальский тигр. Такая вот штука. И любимая от хвоста до самых мохнатых бровей. У меня собака лает на всяких исламских террористов, которые бродят по нашим дворам, не выносит жлобов и прочих личностей хамских и исправно писает, какает по вечерам и утрам. Моя собака любит жену и тещу, лижет руки и ласково машет хвостом. Она такая славная, что сам я, в общем, люблю ее безоговорочно. А потом, после смерти, она будет сидеть, охранять мою могилу. Это я знаю доподлинно из источников, которым нельзя не поверить. Впрочем, это довольно мило. Представляю, как на могилу придут друзья, а она сидит там и воет страшно и жутко на луну, на людей и даже на случайных ментов. И все от того, что меня не стало. Такая гнусная шутка злой судьбы. И не надо винить никаких скотов в том, что меня не стало. Просто отжил свои сроки, вычерпал свой лимит и умер, поскольку не мог дольше жить. Но к своей собаке я не хочу быть настолько жестоким, чтобы покинуть ее раньше времени. Я не по лжи, не во ржи над пропастью, без нее не буду в текущей эпохе. Вот такая есть у меня беззастенчивая любовь. Дорогая Марго, мне без тебя так плохо, что стынет в жилах и без того остывшая кровь. Дорогая Марго, давай мы вместе с тобой полаем на каких-нибудь мерзких гадов, на нехороших людей. Дорогая Марго, я люблю тебя так, дорогая, что почти задыхаюсь. И никаких гвоздей.